Друзья, это кобуевщик Андрей. Он пришел к нам специально, чтобы разделить с нами наш праздник. Вот 300 литров пива человек провткивает ради нас. На самом деле очень годно. И. Ну, типа, я не ожидал, что придет столько людей на этот концерт. И очень радует, что тенденция проведения каких-то мероприятий на яме в нашем судгородке, она постепенно развивается. Ну, это реально здорово. Две, там, две недели организации. И... Круто. это грандиозное шоу, ну, концерт. все-таки, как сказать, он первый курс, я второй курс. И было интересно посмотреть жизнь КНУ, как она есть, и в зоне, и внутри. Первый раз, ну, я да, первый раз вижу, если честно, от... От нашего университета что-то такое масштабное и качественное. Ну, не то, что качественное, потому что я просто не видела, но это мой первый опыт за столько лет, вот я, я в шоке. Мне очень нравится, это, наверное, на моей памяти первый настолько большой, настолько яркий рейв, настолько хороший концерт для нашего университета, потому что обычно на яме а, три полупьяненьких человека сидят и слушают что-то или играют на гитарке, а здесь прям группы классные. У нас есть очень много молодежных движений, типа ритмика, урбанавт и шевапил и многие другие которые развивают как-то социальную коммуникацию между студентами люди что-то делают короче короче у нас очень много людей которые хотят что-то делать я считаю что раз они уже есть пускай они объединяются в кучки и что-то дальше делают А я надію, що після цього панеру ніхто не скаже, що це було за підтримки такої там партії, такого то кандидата на ж вибори скоро. Правильно? От. І треба, щоб вони ті були всі були такі нейтральні. Чисто для студентів, не ради того, щоб зібрати. А, людей. С поиском спонсоров это отдельный вопрос, но, слава богу, у нас есть наш замечательный декан философского факультета, Конверский Анатолий Евгеньевич. Благодаря ему есть звук, а не акустика. И вообще этот концерт организован в рамках урбанистического движения КНУ, ритмика. Вот у нас этот концерт это только маленькая часть того, что мы хотим сделать. Это, скажем так, урбанистический эксперимент, который мы проводили по исследованию потенциала ямы, по поводу того, что на ней может быть, зачем она людям, как она может использоваться по-другому. У нас планы просто колоссальные. Вот 12 числа в сентября тоже на Яме будет фестиваль урбанистики «Урбанавт», на котором мы будем представлять свой проект. Ну, в общем, мы хотим превратить этот городок у реально место для отдыха, которое будет привлекать не только студентов, но, возможно, всех жителей Голосеевского района. просто исключительная. Вот действительно, они такие приветливые, кричат под сценой и друг к другу на плечи залазят. И вообще здорово, очень здорово. Да, очень, очень круто. Вообще просто наши студенты, это не только наши, все, все очень крутые люди, очень классные, открытые, добрые. Очень было приятно смотреть на них и слушать, как они что-то кричат. Это было очень, это было круто. Я как не студент вообще, я не знал, что у вас столько студентов. Ну, блин, они такие крутые все реально, на позитиве, блин, танцуют. Даже кто-то там что-то подпевал. Это, это реально очень круто. Организаторы молодцы, все, блин, ну, молодцы, круто, все на уровне. Першокурсникам я можу побажати лише вчитися, все решту, вони самі зрозуміють і пізнають. Шановні першокурсники, ви зробили правильний вибір. Тепер не провтикайте його. Вчіться гарно, любіть, допомагайте один одному, згуртовуйтесь і. Тусуйтесь, это круто. Ведь почиваем, будем краще. Я хочу пожелать студентам, первокурсникам, чтобы они приобщались к нашей большой семье, чтобы они росли вот, не только как представители профессии, но еще и как люди просто. Потому что наш университет вполне способен дать все для этого. В общем, всем студентам КНУ я хочу сказать: что не бойтесь браться за какие-то инициативы. Нужно просто чуть-чуть смелости, находите правильных людей. Можете обращаться к тем, кто уже что-то делает. Самое главное просто не бойтесь беритесь организовывайте у вас все получится